Αγαπητοί τηλεθεατές, σας καλωσορίζω εδώ στο κανάλι Ιγνατία, στην ηλεονορωσική εκπομπή «Ας γνωριστούμε» που οργανώνεται με την υποστήριξη του Ιδρύματος Ρούσκι Μύρ. Κάθε εκπομπή μας θα έχει λίγο χρόνο αφιερωμένο στα παιδιά και στην νεολαία. Εσείς, αγαπητοί μας φίλοι, θα έχετε την ευκαιρία να παρακολουθήσετε κινούμενα σχέδια και παραμύθια για την εκμάθηση της ρωσικής γλώσσας. Να είστε προσεκτικοί, γιατί μετά από κάθε κινούμενο σχέδιο θα σας έχουμε ένα quiz, το οποίο μπορείτε να βρείτε και στο site του Ρωσικού Κέντρου, αλλά και στο site της Ιγνατίας Τηλεόρασης. Γι' αυτό και κάθε εκπομπή μας θα ξεκινήσει με ένα κινούμενο σχέδιο, με πρωταγωνιστή ένα μικρό παιδί. Και τώρα σας προτείνουμε να παρακολουθήσετε προσεκτικά το κινούμενο σχέδιο για να μπορέσετε μετά να απαντήσετε στις ερωτήσεις και να κερδίζετε βιβλία στη ρωσική γλώσσα. Привет. Меня зовут Малыш. Однажды я вылез из своей кровати и огляделся. Прямо перед собой я увидел шкаф. Я подошел к шкафу и увидел другого малыша. Малыш. Ой, кто это? Я поднял правую руку. Рука. Тут другой малыш поднял левую руку. Тогда я поднял левую ногу. Нога. Но другой малыш поднял правую ногу. Тогда я высунул язык. Язык. И другой малыш тоже высунул язык. Я потянул себя за уши. И другой малыш тоже потянул себя за уши. Уши. Ухо. Тогда я показал ему свой палец. Палец. Но тот тоже показал палец. Это меня так рассмешило, что я стал смеяться. А тот другой малыш тоже засмеялся. Засмеялся. Мы стояли и смеялись, смеялись, смеялись. Смеялись. Так я подружился с зеркалом. Зеркало. Кровать. Кровать. Малыш. Малыш. Рука. Рука. Ухо. Уши. Уши. Ухо. Палец. Палец. Засмеялся. Засмеялся. Смеялись. Смеялись. Зеркало. Зеркало. Однажды я подошел к столу и увидел фломастеры разных цветов. Цвета. Я выбрал зеленый и раскрасил себе нос. Нос. Когда я посмотрел в зеркало, мой нос стал зеленый. Зеленый.
Дальше я взял синий фломастер и раскрасил себе щеки. Щеки, щека. И мои щеки стали синие. Синие, синий. Я взял оранжевый фломастер и раскрасил себе подбородок. Подбородок. И подбородок стал оранжевый. Оранжевый. Я взял красный фломастер и раскрасил свой живот. Живот. Я посмотрел вниз. Мой живот стал красный. Красный. Я уже собирался раскрасить себе руку. Но в этот момент я увидел мою маму. Она как раз зашла в комнату. «Боже ты мой! Дай мне фломастеры!» И с этими словами она посадила меня в ванну и вымыла. Вымыла. Цвета. Цвета. Нос. Нос. Зелёный. Зелёный. Щека. Щёки. Щёки. Щека. Синий, синие, синие, синий. Подбородок, подбородок. Оранжевый. Оранжевый. Живот. Живот. Красный. Красный. Вымыла. Вымыла. Και τώρα, αγαπητοί μας φίλοι, είμαστε στην ευχάριστη θέση να ξεκινήσουμε τον κύκλο εκπομπών αφιερωμένο στη ρωσική κουλτούρα, στο πολιτισμό, αλλά και στις ελληνορωσικές σχέσεις. Εδώ στην εκπομπή θα έχουμε τη χαρά να φιλοξενήσουμε πολλούς καλεσμένους που έχουν συμβάλει με το δικό τους τρόπο, ο καθένας, στη διάδοση της ρωσικής γλώσσας, πολιτισμού, αλλά και στη σύσφυξη των δικών μας ελληνορωσικών σχέσεων. Ελάτε τώρα να γνωρίσουμε έναν μεγάλο Έλληνα ηθοποιό από άλλη μία πλευρά, να γνωριστούμε βέβαια και καλύτερα μεταξύ μας και βέβαια να γνωρίζουμε και μία πανέμορφη πόλη, τη Βινητία του Βορρά, την Αγία Πετρούπολη, μέσα από τη ματιά του αγαπημένου μας Έλληνα ηθοποιού. Θα έχουμε τη χαρά, σε μερικά λεπτά, να γνωρίζουμε από κοντά το γνωστό σε όλους ηθοποιό Κώστα Βουτσά, κάτι που ίσως δεν γνωρίζετε για τον Κώστα Βουτσά. Ότι είναι ιδιαίτερη αγάπη που τρέφει από παιδί ακόμα για αυτή την χώρα, τη Ρωσία. Και πιο συγκεκριμένα για την Αγία Πετρούπολη. Ήταν ένα δικό του όνειρο ζωής να επισκεφτεί αυτή την πόλη και αυτό το όνειρο έγινε πραγματικότητα με αυτό το ταξίδι. Και κάτι που ο ίδιος μας εκμυστηρεύτηκε με τον δικό του τρόπο, σχεδόν με τη χαρά και την αφέλεια ενός παιδιού. Έτσι όπως τον γνωρίσαμε και τον αγαπήσαμε μέσα από τις ταινίες του.
Ως άνθρωπος της τέχνης, βέβαια, ήθελε πάρα πολύ να γνωρίσει τη χώρα του Πούσκιν, του Ντοσταγεύσκη, του Τσέχοφ, αλλά και πολλών πασίγνωστων ανθρώπων της τέχνης και του πολιτισμού της Ρωσίας. Από πάντοτε ήθελε να επισκεφτεί τα μουσεία, όπως το διάσημο Μουσείο του Ερμιτάς και το Μουσείο της Ρωσικής Τέχνης, το Ρωσικό Μουσείο, και να θαυμάσει από κοντά αυτά τα πασίγνωστα έργα, βέβαια και ως συλλέκτης της τέχνης. Γι' αυτό το λόγο ήμασταν καλεσμένοι από το Δήμο της Αγίας Πετρούπολης και ταξιδέψαμε μαζί στην Αγία Πετρούπολη για να έχουμε την ευκαιρία να δούμε την πόλη αυτή μαζί με τον Κώστα Βουτσά. Να γνωρίσουμε τα αξιοθέατα και την πολιτισμική ζωή της πανέμορφης αυτής της πόλης. Και στη συνέχεια, αγαπητοί μας τηλεθεατές, θα δούμε το διαμάντι του παγκόσμιου πολιτισμού και αρχιτεκτονικής, το εξοχικό ανάκτορα Πετροδβαρέτς, το οποίο δεν είχαμε την ευκαιρία να επισκεφτούμε με τον Κώστα Βουτσά, λόγω της χειμερινής σεζόν που υπήρχε. Αλλά θα έχουμε την ευκαιρία να επισκεφτούμε τώρα και να απολαύσουμε τα χρυσά αγάλματα στους κήπους τους και πανέμορφα παλάτια. Λοιπόν, να δούμε μαζί την Αγία Πετρούπολη, εμείς μαζί και μαζί με τον Κώστα Βουτσά, όπως και μετά στη συνέχεια θα δούμε και πάρα πολύ ωραία αποσπάσματα από την βόλτα ενός ταξιδιώτη στο Πετροδβαρέτς. Η Αγία Πετρούπολη είναι μια μητρόπολη η οποία διαθέτει πάρα πολλά ελκυστικά στοιχεία για τον επισκέπτη. Οι πρώτες εικόνες από την Αγία Πετρούπολη και τα πρώτα βιαστικά συμπεράσματα. Μια πόλη σύγχρονη που το 2003 γιόρτασε τα 300 χρόνια της και που όμως ακόμα νοικοδομείται. Τα ασύγκριτα συστητική κτίρια, επιβλητικά μέσα στην πόλη, με πολύ έντονο το υγρό στοιχείο. Ήταν λοιπόν μια ιδιαίτερα ευχάριστη εμπειρία για το σύνδεσμο φύλων ευρωπαϊκής ιδέας στα πλαίσια της ανάπτυξης των ελληνορωσικών σχέσεων, να γυρίσουμε ένα ντοκιμαντέρ στην όμορφη αυτή πόλη με τον γνωστό και αγαπητό ηθοποιό Κώστα Βουτσά. Κυρίες και κύριοι, είμαστε στην Αγία Πετρούπολη με τον Κώστα Βουτσά. Για τον Κώστα Βουτσά αυτό το ταξίδι ήταν ένα όνειρο που είχε από μικρός και έγινε πραγματικότητα. Μια ιστορική πόλη, το λίκνο του πολιτισμού, έμελε να τη γνωρίσω, μας λέει. Πώς βλέπει την Αγία Πετρούπολη ένας Έλληνας μεγαλωμένος στη Θεσσαλονίκη? Η προσέγγιση του είναι ένας συνδυασμός θαυμασμού και περηφάνειας για την πόλη και τους κατοίκους. Ήρθε η ώρα να επισκεφτούμε το Ερμιτάζ, ένα από τα πιο γνωστά μουσεία του κόσμου. Ερμιτάζ προκύπτει από την ελληνική λέξη ερημητήριο και ήταν το ερημητήριο της Μεγάλης Εκατερίνης, όπου διοργάνωνε αρχικά εκθέσεις ζωγραφικής για δική της ψυχαγωγία. Στη συνέχεια έγινε ένα από τα μεγαλύτερα και σε μέγεθος αλλά και σε υλικό μουσεία του κόσμου, αφού είχε τεράστια συλλογή από εκθέματα από όλον τον κόσμο. Το Ερμιτάζ είναι το μεγαλύτερο και ένα από τα παλιότερα μουσεία στον κόσμο, καθώς και ένα από τα σημαντικότερα αξιοθέατα της Αγίας Πετρούπολης. Φιλοξενείται σε ένα συγκρότημα 6 κτιρίων, τα παλιά χειμερινά ανάκτορα στις όχθες του ποταμού Νεύου. Ο Κώστας Βουτσάς εντυπωσιάστηκε από το μεγαλείο όλων των αιθουσών και ειδικά της αίθουσας του θρόνου των Ρώσων Τσάρων. Επίσης εντυπωσιακό είναι πως αν και πέρασαν από πολέμους και καταστροφές, αυτά τα μνημεία παρέμεναν ανέπαφα, κάτι που αποδεικνύει περίτρανα πως οι Ρώσοι έχουν ψυχή.
Κατεβήκαμε στις αίθουσες των αρχαιοτήτων. Περάσαμε από την αίθουσα της αρχαίας Αιγύπτου. Μπήκαμε στην αίθουσα με τα αρχαία ελληνικά αγάλματα. Συγκινηθήκαμε αφάνταστα. Όλος ο πολιτισμός σε εκθέματα. Το μάρμαρο να κυριαρχεί και εμείς να νιώθουμε εθνικά υπερήφανοι. Μάρμαρο σε καθαρά ελληνική τεχνοτροπία. Αφορείς με κυναϊκή. Τέχνη πασίγνωστη σε όλο τον κόσμο. Και εδώ το ελληνικό στοιχείο ήταν πολύ έντονο. Δάνεια που απλόχερα δώσαμε σε όλους τους πολιτισμούς από τη Ρώμη μέχρι τη μακρινή Ρωσία. Το Ερμιτάζ έχει αμέτρητες αίθουσες, εκθέματα από την αρχαιότητα μέχρι τη μοντέρνα τέχνη. Θαυμάσαμε αφορείς ερυθρόμορφης τεχνικής καθώς και μοναδικές τοιχογραφίες. Περπατήσαμε στην πόλη, είδαμε πολλά αξιοθέατα, αλλά κάπου έπρεπε να κάνουμε συνάλλαγμα για να πάμε στην αγορά. Ο κύριος Βουτσάς κρατάει στα χέρια του 1000 ρούβλια. Τα μετράει, τα ξαναμετράει. Τώρα πια έχει μπει για τα καλά στο πνεύμα της ρωσικής επιχειρηματικότητας. Συντροφιά με τον κύριο Βουτσά περπατήσαμε στο χρυσό τρίγωνο της Αγίας Πετρούπολης. Σε αυτό το μέρος φόντο είχαμε ένα μεγαλοπρεπή ναό. Ρωτήσαμε και μάθαμε πως είναι ο ναός του Χυμαίνου Αίματος. Ονομάστηκε έτσι γιατί βρίσκεται χτισμένος στο σημείο που δολοφονήθηκε ο τσάρος Αλέξανδρος ο Δεύτερος. Στον πλακόστρωτο αυτό δρόμο ξεδιπλώθηκε μπροστά μας ολόκληρη η λαϊκή παραδοσιακή τέχνη της Ρωσίας. Στους πάγκους των πολιτών αντικείμενα διάφορα. Σταματήσαμε στον πάγκο με τις μπάμπουσκες. Πρώτη φορά στη ζωή μας βλέπαμε τόσες πολλές μπάμπουσκες μαζεμένες σε όλα τα χρώματα, σε όλα τα μεγέθη. Το μάτι μας δεν τις χόρτενε. Κατευθυνθήκαμε στο Ρωσικό Μουσείο. Εδώ, όπως μας εξήγησε ο διευθυντής, βρίσκεται συγκεντρωμένη ολόκληρη η ρωσική τέχνη. Το συγκεκριμένο μουσείο ορίστηκε ως τόπος συνάντησής μας με την πρέσβυρα της ελληνικής γλώσσας της Αγίας Πετρούπολης. Μια συνάντηση που μας έκανε υπερήφανος με την κυρία Ελόιβα, η οποία μας μίλησε για την υποχρέωση που νιώθει απέναντι σε αυτόν τον τίτλο, αλλά και το χρέος να μεταδώσει την κουλτούρα και τον πολιτισμό μας. Στο δρόμο μας συναντήσαμε αμέτρητους τουρίστες που θαύμαζαν τα σκαλιστά ταβάνια που σκεπάζουν τους διαδρόμους και τις αίθουσες των 4 παλατιών μέσα στα οποία στεγάζεται το μουσείο. Ο Κώστας Βουτσάς, όντας και ο ίδιος συλλέκτης έργων τέχνης και λάτρης όλων των μορφών της, ενθουσιάστηκε τόσο με την αδιαφυσβήτητη και μαγική ομορφιά των εκθεμάτων, όσο και με τη μεγαλοπρέπεια των αριστουργημάτων αυτών που αντιπροσωπεύουν τις χρυσές εποχές αλλά και τη μοντέρνα τέχνη αυτής της μεγάλης χώρας. Η δημιουργία είναι αρρύθμητη και τα ονόματα πασίγνωστα: Μπρουλιόφ, Αϊβαζόφσκι, Αλεξέγεφ, Προύμπελ, Σίσκιν και πολλοί άλλοι. Στο τέλος της πολύωρης βόλτας στο Ρωσικό Μουσείο, είχαμε μια σημαντική συνάντηση με τον διευθυντή του Ρωσικού Μουσείου, κύριο Γκούσεφ. Συγκινήθηκα πάρα πολύ που σε αυτή τη ξεχωριστή συντροφιά, ο κύριος Βουτσάς θέλησε να εκφράσει τη μεγάλη του ευγνωμοσύνη προς εμένα, τη Μούσα όπως με ονομάζει, που το μίλησε στο ρωσικό πολιτισμό καθώς και τον ενθουσιασμό του για το πλούτο των εκθεμάτων του μουσείου και γενικότερα το υψηλό αισθητικό επίπεδο όλης της Αγίας Πετρούπολης. Συνεχίζοντας τη βόλτα στο χρυσό τρίγωνο του ιστορικού κέντρου της Αγίας Πετρούπολης, ανακαλύψαμε και μια όση για κατοίκους αλλά και τουρίστες, τους θερινούς κήπους, μια μεγάλη έκταση που δημιούργησε ο Πέτρος ο Μέγας για τις εκδηλώσεις της καλής κοινωνίας της τσαρικής Ρωσίας του 18ου αιώνα. Τι αρμονία,
κατά πράσινα αιωνόβια δέντρα σε συνδυασμό με το λευκό των αναρρύθμιτων γλυπτών του 1700 και το υγρό στοιχείο της λίμνης. Και ανάμεσα στο σπίτι του κύριου Βουτσά, όπως και του κάθε Έλληνα σε ξένο έδαφος. Δεν μπορούσαμε να μην πάρουμε μια ακόμα γεύση από Ελλάδα και να μην επισκεφθούμε το Γενικό Προξενείο της Αγίας Πετρούπολης. Εκεί μας υποδέχτηκαν φανερά συγκινημένοι οι συμπατριώτες μας, αφού φυσικά κανείς τους δεν πίστευε σε μια τέτοια έκπληξη που θα συναντούσαν στο προξενείο τον Κώστα Βουτσά. Η χαρά στα πρόσωπα όλων ήταν έκδηλη. Χαιρετήσαμε εγκάρδια το Γενικό Πρόξενο της Ελλάδας αλλά και της Κύπρου που βρισκόταν εκεί, θυμηθήκαμε στιγμιότυπα από παλιές καλές ελληνικές ταινίες, μιλήσαμε για την Ελλάδα, τη Ρωσία και δώσαμε ραντεβού στη Θεσσαλονίκη. Που όλα τα ωραία πράγματα τελειώνουν. Και έτσι η συντροφιά με τον Κώστα Βουτσά, μια τέτοια ωραία νύχτα, σε αυτή την αξέχαστη πόλη, την ώρα που εκείνη πηγαίνει για ύπνο, κατευθυνόμαστε προς το αεροδρόμιο. Περνώντας για τελευταία φορά από την παράκτια λεωφόρο Νιεύσκη, ατενίζουμε τον ποταμό και φανταζόμαστε μορφές όπως του Ντοστογεύσκη, του Πούσκιν, του Τσαϊκόφσκι και του Σωστάκοβιτς, να κυκλοφορούν δίπλα μας στο πεζοδρόμιο. Όλα μας δημιουργούν ήδη ένα συνέστημα νοσταλγίας για τις υπέροχες αυτές ημέρες απόδρασης στη ρωσική μεγαλούπολη που θα μας συντροφεύουν για πολύ καιρό ακόμη. Μέχρι να φτάσουμε στο αεροδρόμιο, ρίχνουμε τις τελευταίες ματιές στις ομορφιές της πόλης. Το μόνο που ευχόμαστε να επιστρέψουμε σύντομα. Εις το επανειδήν Αγία Πετρούπολη.
ελπίζω να απολαύσατε αυτό το ταξίδι στη πανέμορφη Αγία Πετρούπολη, παρόλο που πολλοί από εσάς, νομίζω, την έχετε ήδη επισκεφτεί. Αλλά βέβαια, αυτά πιστεύω, αυτό το ντοκιμεντέρ είχε ένα ιδιαίτερο ενδιαφέρον, επειδή το είδαμε μαζί με τον Κώστα Βουτσά. Βέβαια, ο Κώστας Βουτσάς στην Αγία Πετρούπολη, το είδαμε κάθε στιγμή, ήταν ο πρέσβης Ελλάδος και της ελληνικής γλώσσας στη διάρκεια αυτού του ταξίδιου. Και αυτό βέβαια μας έκανε να νιώθουμε ιδιαίτερα υπερήφανοι. Αυτά τα πολιτιστικά δανείσματα συνεχίζονται. Δεν επισκέφτηκε μόνο ο Κώστας Βουτσάς τη Ρωσία, αλλά και πολλοί Ρώσοι διακεκριμένοι επισκέφτονται την Ελλάδα και συγκεκριμένα θα θέλουμε να σας παρουσιάσουμε τον πολύ γνωστό Ρώσο τενόρο, αλλά και το pop μουσικό τραγουδιστή, τον Νικολάι Μπάσκαφ. Βέβαια, αυτή η συνάντηση και η επίσκεψη στη πόλη μας ήταν βέβαια σύσφιξη ελληνορωσικών σχέσεων. Ο Νικολάι Μπάσκαφ επισκέφτηκε πριν από ένα χρονικό διάστημα την πόλη μας, ως βέβαια πρωταγωνιστής της μεγάλης όπερας του Πουτσίνι «Παλιάτσο». Και όπως μας εμπιστεύτηκε ο ίδιος, ο οποίος ήταν προσκεκλημένος από την Εταιρεία Μακεδονικών Σπουδών, έκανε αυτό το ταξίδι που αφιέρωσε στη μούσα του, στη Μονσεράτ Καμπαγέ. Και βέβαια έτσι είχαμε και εμείς την ευκαιρία να γνωρίσουμε το διάσημο αυτόν τον καλλιτέχνη από κοντά, να μιλήσουμε μαζί του, να τον ξεναγήσουμε στη μουσική και στη καλλιτεχνική ζωή της πόλης, η οποία τον γοήτευσε. Όπως βέβαια γοητεύει και όλους εμάς που ζούμε εδώ πέρα. Αγαπητοί μας τηλεθεατές, σας προτείνουμε να απολαύσετε μαζί μας τη συζήτηση με τον Νικολάι Μπάσκαφ. Αυτοί που τον γνωρίζουν θα έχουν την ευκαιρία να απολαύσουν το είδωλο δικό τους, και αυτοί που δεν το γνωρίζουν θα μπορέσουν να γνωρίσουν έναν καλλιτέχνη τόσες μεγάλες εμβέλειες. Σας εύχομαι να περάσετε καλά μαζί με τον Νικολάι Μπάσκαφ και εγώ θα ήθελα να σας χαιρετήσω και τα λέμε την ερχόμενη εβδομάδα. Это приятный сюрприз не только для ваших почитателей, но и для всех тех, которые познакомились с вашим творчеством впервые. Какой творческий проект вы здесь осуществили? Ну, здесь состоялась самая большая моя мечта, как бы, и она была очень важна для меня, потому что я в таком раннем возрасте для певца зрелого, как для тенора, исполнил одну из драматических ролей, это партию Канио в опере «Паяцца Леонкавала». В большинстве случаев это поют зрелые тенора, которым уже за 40 лет, но так как, наверное, я очень все рано делаю, рано всего достигаю, как мечты. Да, но я, конечно, это делал с подачи своей вокальной мамы, Монсеррат Кабале, которая мне сказала, ты это сделаешь, и ты должен. И поэтому я не мог сказать даме своего голоса «нет». И я сказал, окей, я попробую, я говорю. Она говорит, нет, ты не попробуешь, а ты споешь. И действительно, я уже почти что месяц в Салониках, и я действительно наслаждаюсь этой сценой, работаю с этими потрясающими людьми. Вообще мне так нравится атмосфера, что просто я думаю, что Греция – это что-то для меня открытие по-новому вообще, для моем мировоздании, в моей душе. И я очень многому научился у греков за последний месяц. Великолепно. Вам нравится греческая публика. Вы очень довольны вашим сотрудничеством с греческими певцами. Вы первый раз в Салониках? Да, как артист в Салониках первый раз. До этого я был 3 года назад в Афинах. И получается, что в главных городах я был в Афинах, в Салониках. И можно теперь констатировать, что после моего выступления в Греции есть все, даже Баскова. Огромное спасибо.
А вот в Греции вы были на отдыхе или по работе? Да, я был на отдыхе около 2,5 лет назад. Потом я отдельно приезжал, чтобы съездить на Афон. И как бы для себя сейчас еще открыл, естественно, и вот эту... Вот этот творческий посыл. Мне очень приятно, что я эту роль исполнил на родине искусств, прежде всего, и на родине, можно сказать, Александра Македонского, который с этой земли завоевал почти весь мир. Так что, я думаю, для меня это хороший пример. Это действительно это так. А вы верующий? Как вы относитесь к православию? Да, я очень верующий человек, потому что я думаю, что то, что артисты делают на сцене, это принадлежит прежде всего Всевышнему, который через тех людей, которым он дает право выходить на сцену, он несет эту радость искусства людям. И поэтому я благодарю Бога за то, что... Потому что, знаете, каждый раз, когда ты переступаешь порог кулиса, сцена, то все отдается только в руки Божьи. То есть ты иногда не знаешь, ты человек все-таки, и ты не машина. И хотя и компьютеры, и машины ломаются, то представьте, какое состояние испытывает артист каждый раз, когда ты находишься на сцене. Поэтому я благодарю Господа и, говорится, славлю Его имя каждый раз, когда заканчивается спектакль. Вы очень активный оперный, эстрадный исполнитель. И вообще активный. Вы всеми любимый радио- и телеведущий. Откуда у вас такой неисчерпаемый источник энергии? Я даже не знаю. Я даже не могу сказать, откуда это. Может быть, просто потому, что я вот такой человек. Я все делаю с огромной любовью, с радостью. И не вопреки чему-то, и не из-за чего-то. Вот это мой девиз был всегда. Делать то, что я очень люблю. И это получалось. Потому что, мне кажется, когда люди очень ставят такие цели, это делают вопреки чему-то, пытаясь что-то доказать, или перед кем-то это сделать, или ставят себе цель там лично для себя, это неправильно. Надо ставить цель то, что ты любишь. Это так же, как ты же не добиваешься всех подряд женщин. Потому что как бы ты влюбляешься именно в ту, и в тот момент ты думаешь только о ней. Так и в искусстве или в творчестве. Когда ты во что-то влюбляешься, ты это должен осуществить. А не так, вопреки тому, что как бы типа все друзья за ней ухаживали, надо и мне туда присоединиться. Поэтому я думаю, что вот в этом и есть загадка и секрет. Огромное спасибо. Вы только что упомянули о вашем творческом и дружеском союзе с Монсеррат Кабалье. Да. Наверное, дружить с авторитетом мирового значения в мире оперы и искусств – это, наверное, большое счастье. Расскажите о наиболее ярких моментах в вашем творческом сотрудничестве. Ну, я расскажу, так как, ну, естественно, это дива 20 века и 21-го, после Марии Каллас, это неоспоримая певица тысячелетия. И я не буду рассказывать долго о том, сколько мы занимались, но я помню один замечательный момент, когда мы работали над оперой Клеопатра, Масне, и у меня должен был состояться с ней концерт вместе в Риме. И мы пели в Риме эту оперу, и, значит, и она все время ругалась по поводу моего французского. Я так долго учил этот французский, и я думал, господи, этот французский, это ужас какой-то вообще, не язык, не понимаю, почему это язык любви, это вот это все пока прогрессируешь, все произнесешь, эти «ю», «плю», «ю». И, значит, в один из моментов она была в очень таком плохом настроении, и она так мне: «Что ты поешь?» Я говорю: «Клеопатру». «А что это за язык?» Я говорю: «Это французский». Она говорит: «Это китайский, а не французский». И потом выходит пресса. Значит, после выступления, и там, значит, пишут, что, как ни странно, но русский певец великолепно, значит, это, имел великолепное произношение, интерпретацию на французском языке, что иногда местами не скажешь об остальных солистах, которые тоже со мной пели. Мы потом так смеялись это, потому что у нее просто был тот момент, когда в этот момент она очень неудачно произнесла одно слово «музыксептон». И она запнулась. Ну, у нас критики одно слово ушло, привяжется. И потом был очень забавный момент. Она говорит: «Я ругалась на него, что он поет по-китайски, а написали, что он поет лучше всех». Да, весело. Великолепно. Значит, вы очень везучий человек. Нет, я бы не сказал, что я как бы везучий, говорить, это очень, я думаю, и счастливый. Это надо решать, наверное, в конце жизни уже, когда человек уже подходит к какому-то рубежу, он и чувствует, что там осталось ему дней 5. Ой, не будем об этом. И тогда уже можно сказать, как ты прожил жизнь, был ты везучий. Это я, наверное, просто...
Ну, с большим чувством юмора это точно. Это да, это мне помогает жить. Да, потому что я все превращаю в такую в ситуацию веселья и каких-то смешных, забавных ситуаций. Когда бывают какие-то конфликты, я сразу разряжаю, стараюсь этим обстановку. Наверное, вот это и есть мне просто юмор и легкий характер помогает жить, поверьте. Великолепно. Вы, Россия вообще очень известна своим меценатством. Да. И мы знаем, что вы участвуете во многих благотворительных проектах. Расскажите об этом нашим телезрителям. Ну, я думаю, что иногда люди забывают в суете жизни, что действительно есть такие вещи, которые иногда проходят мимо нас, и на это надо обращать внимание. И пользуюсь, конечно, своей, может быть, сказать, публичностью или какими-то другими привилегиями или возможностями, иногда хочется обратить многих людей и соединить их в каком-то общем посыле на добрые дела. И я очень рад, что вот года три назад меня удостоили золотой медали Фонда мира за благотворительную деятельность, потому что я дал около 165 благотворительных концертов, и я побывал в разных горячих точках не только нашей страны, и за рубежом. И на самом деле есть еще в моей жизни один момент, я безумно счастлив, потому что я не говорил об этом, но меня сами нашли родители. Я рад, что я в самый критический момент смог оказать помощь маленькой девочке, у которой срочно требовалась операция на сердце. И я это услышал на одном большом благотворительном мероприятии. И первый откликнулся и оказал поддержку этому ребенку. И через 3 дня была сделана операция. И ей спасли жизнь. Она теперь, слава Богу, жива, здорова, веселая. И после этого поступка, кстати, мне звонили моего. Я сказал, что я, вы знаете, я не миллионер, я не руковожу заводами, у меня нету ни стали, ни нефти, ни золота. Я говорю, у меня есть только голос, который я несу людям, и за счет этого я действительно зарабатываю деньги по своей профессии. Но я надеюсь, что мой маленький вклад поможет в этот вечер действительно собрать ту сумму, которая могла бы помочь многим людям, которые должны жить и радоваться жизни. И действительно, в этот вечер они собрали рекордную сумму, потому что многие люди просто действительно откликнулись. Иногда надо уметь задевать струны души. Наверное, как говорил Достоевский, красота спасет мир. Такие порывы души, они, наверное, настолько прекрасны, что подобны только... Мне кажется, наоборот. Я бы констатировал, что красота губит мир в нашем веке. Почему? Какое интересное мнение. Да, потому что иногда мы живем уже в том веке, который, и мы не замечаем красоту по сути, иногда мы ее губим даже. Это не только на человеческих эмоциях строится, но и окружающей природе, окружающей нас мире. Но это относится не к вам. Нет, я говорю в целом просто, да. И надеюсь, что просто теперь это... доброта спасет мир. Угу. Потому что мы немножко зачерствели. Великолепно. У вас очень много высоких наград и званий. Не только российские. Я как Брежнев могу уже там на сейчас. Много. Минутку. Там кто? А, потом. Угу. А, поставь на беззвучный. Угу. Я перезвоню. Потом. Угу. Я как Брежнев могу уже так нацепить и говорить: дорогие россияне. А какие награды особенно любимы вами и почитаемы? Есть ли у вас награды от Греческой Республики? нет, еще нет. Вот от, грек, значит, от греков нет. А вот премия Марии Каллас? А, кстати, да, точно. Вы про конкурс? Про конкурс. А, ну это было давно. Это вообще я получил это, кстати, лауреатство в Афинах, когда я пел на конкурсе Марии Каллас. Ну, мне дали премию как подающему надежды, потому что я очень в молодом возрасте приехал. А я как бы, ну, это аванс для меня, потому что, это давно было, это год 99-й или 2000-й, 10 лет уже почти пробежало. Вот. И самая для меня, знаете, большая награда в этой жизни, поверьте мне, это аплодисменты публики. Потому что когда люди говорят, что иногда они плакали, или иногда они просто чувствуют какое-то ощущение, состояние, которое не могут передать. В этом, наверное, залог артиста, его
его суть. Если миссия. Врачи, да, лечат тело, то, наверное, мы, артисты, должны лечить душу. Поэтому вот это самое главное, потому что я никогда не реагировал на критиков, я никогда не реагировал на какие-то подколы или еще что-то. Потому что для меня это была жизнь, как говорят, собаки лают, караван идет. У меня главное — это моя публика. И, как говорят, знаете, для любого артиста, для любого писателя важна аудитория. Если она есть, то, несмотря ни на что, значит, есть артист. Это очень важно. Даже пускай в зале будут 5, 10 человек, 15, но это твоя публика. И, значит, даже если это кому-то нужно из тех людей, которые приходят на твои концерты, значит, ты уже не зря живешь в этой жизни. Великолепно. Поделитесь, пожалуйста, вашими будущими планами. А вот я никогда не делюсь планами. Никогда. Вот. Потому что часто бывало в моей жизни, когда я, например, что-то рассказываю, обязательно что-нибудь срывалось или еще что-то. Поэтому я думаю, что лучше мы будем констатировать по факту, по факту, когда это будет происходить. Что бы вы хотели пожелать нашим телезрителям? Ой, дорогие друзья, вот знаете, иногда очень тяжело что-то желать, потому что в каждой семье и в каждой квартире, в каждом доме происходят какие-то свои радостные, горестные события. Я бы пожелал только от всего сердца, чтобы вот все, что вы хотите, чтобы в вашей жизни это исполнялось, и чтобы какой-то позитив всегда присутствовал в вашей душе, потому что это очень главное. А какие-то громогласные слова, я считаю, что говорить не надо, потому что каждый в душе должен найти то, что он сам хочет. И при том, что это такое святое место, поэтому, как говорится, меньше слов, больше молитвы, особенно в храме Дмитрия Солунского, такой великой реликвии. Поэтому я вам от всего сердца желаю только одного — здоровья, пусть ваши мечты исполняются. Будьте счастливы. Огромное спасибо, и мы желаем вам исполнения всех ваших творческих планов, а самое главное, мы вас ждем опять в Греции. А, да, обязательно, с огромным удовольствием. Я помню, когда я однажды был на израильской земле у Стены Плача, и мне сказали, вы можете написать свои пожелания. Я говорю, на такой маленькой бумажке, мне не хватит. Поэтому я желаю, чтобы ваше желание, чем больше человек желает, тем интереснее, наверное, жизнь. Поэтому желайте всего. Чем, наверное, больше желаний исполняется, больше вероятности. Нет, когда он больше хочет, значит, он уже находится в этом состоянии, когда жизнь бьет ключом. Когда человек на чем-то одном концентрируется и циклится, это, мне кажется, немножко как-то... Хотя, знаете, живите, как вам нравится. Огромное спасибо.